вами Александр, эконом-бар С. Сегодня на ремонте у нас Renault Logan 2011 года, пробег 100 тысяч километров. А проблема сильно стучат суппорта. Наша задача устранить данную проблему. Приступаем. Этап. Поднимаем автомобиль и снимаем колесо. Подставляем пневмодомкрат под остановить. Задеваем пневмошланг. Поднимаем. Предварительно лучше автомобиль поставить на ручник. Снимаем колпак двумя руками, одним резким движением. И откручиваем колесо. Снимаем. И обратите внимание на суппорт перед нами. Теперь виден суппорт наш. И наша задача снять направляющие и попробовать увеличить их размер, дабы устранить стук. Люфт суппорта. И как в результате стук. Наша задача устранить данный стук. Для этого мы сводим, разжимаем немножко колодки, откручиваем болт. Направляющую, но нужно держать направляющую. Каким ключом, Саш, откручиваешь? Ключ на 17. Удерживая направляющую, мы откручиваем. Направляющий какой ключ? Ключ на 13. Ага. После этого мы снимем направляющую, и наша задача увеличить диаметр направляющей. Потому что явно в своем отверстии оно уже очень свободно. Отодвигаем наш суппорт. Снимаем аккуратно резиночку, не повреждая ее. И вынимаем нашу направляющую. Вот наша задача увеличить диаметр данной направляющей, дабы она в своем отверстии меньше имела возможность осевого перемещения. Направляющая, в общем-то, износа не видно, но тем не менее она имеет люфт в своей посадочном месте, поэтому мы снимаем резиночку, наш пыльник. Глядя на нее, мы видим 3 фрезерованные поверхности. Это, скорее всего, для удержания смазки. Но наша задача увеличить диаметр. Поэтому мы что будем делать? Мы наварим на наши лыски по 2 точки сварки. В дальнейшем мы наточили это, аккуратно сточим и будем подгонять его под наше отверстие, куда вставляется направляющая. Вот такой у нас план. Приступаем к сварке. На наших лысках делаем 2 точки сварки. Большие не надо. И переворачиваем на следующую лыску. Конечно, надо учитывать, что горячие у нас. Пальчик получился, поэтому мы берем плоскогубцем. И на следующую поверхность поворачиваем. И зажимаем. Но это уже работа сварщика, конечно. Нужно, чтобы была масса, иначе не будет варить. И ставим еще 2 точки. Все, сварочная работа окончена. Теперь будем обрабатывать эти поверхности и подгонять их по отверстию. Получилось после сварки. 6 точек
находятся на лысках. Теперь надо культурно обработать и подогнать строго по внутреннему диаметру в суппорте, чтобы уже не было свободного хода данной направляющей, она уже не стучала. Занимаемся стачиванием на точиле, аккуратно, не спеша, данный палец. Одеваем очки, это обязательное условие, и приступаем к стачиванию нашей сварки. И теперь операции подгоночного плана начинаются, потому что нельзя сточить лишнего, надо делать все аккуратно, постепенно. Включаем точило и без спешки аккуратно стачиваем. Работаем как скульптор. Скульптор постепенно от своей скульптуры отделяет лишнее. В результате получаем то, что и хотим получить. Теперь надо идти мерять. Операция подгоночная, надо мерять каждый раз, чтобы не снять больше, чем надо. Идем к колесу и меряем. Как видим, сточили мы палец. Несколько раз мы проверяли его в посадочном месте. Сейчас очередной раз проверяем и смотрим, как он заходит. Вошел, но не хочет заходить, хотя вот очень плотно вообще заходит. Это значит хорошо. Осталось 100 доли миллиметра убрать, чуть-чуть его прослабить, и уже люфта не будет на нашем пальце. Очень плотно. Это очень хорошо. Кстати, есть следы, где, видимо, ему еще плотно. Вот немножко осталось доли миллиметра убрать, и палец будет вроде как сидеть в своем посадочном месте. В данном случае я использую нацель, чтобы лишнего не срезать. А также наждачные бумаги буду использовать. В конце лучше мелкозернистую наждачку, чтобы поверхность была более гладкая, более зеркальная. Впереди, наверное, не буду стачивать, поскольку заходит он легко. В общем, метод подгонки. Это не так-то просто. Берем мелкую наждачку и ручной полируем. Снять надо очень немножко. Может быть 1/100 миллиметра. Потому что палец уже заходит, но плотно. Нужно сделать, чтобы он заходил чуть-чуть свободнее. Вот чуть-чуть надо сполировать. Над сельками можно на шлифовальных машинках каких-нибудь специальных. В общем, надо снять очень тонкий слой металла. Ну и поверхность сделать максимально гладкой. И стук пальца уйдет. Проверяем.
Вот, еще чуть-чуть мягче ему стало. Ну, в принципе, можно сказать, отлично. Он уже у нас заходит. Так, где-то он будет непосредственно сидеть. Здесь будет наш пыльник. И он уже, в общем-то, ходит. Люфта практически ноль. Все, мы добились своего идеально. Люфта нет. При этом он ходит. Берем смазку Литол. Палец надо смазать. Литол, я думаю, самая подходящая для этих целей будет смазка. На наш идеальный палец мы наносим нашу смазку. На смазанный палец одеваем пыльник. Тонкой стороной пыльника я это одеваю с помощью отвертки. Аккуратно, пыльник нельзя пробить. Если повредить пыльник, узел долго работать не будет. Все, одели мы пыльничек. Добавляем смазки на палец. Немножко закладываем в пыльник. И собираем автомобиль. Абсолютно не имеет люфта, но при этом он мягкий, он гуляет, он ходит и без люфта. Хороший результат. Все резьбовые соединения, все болты, гайки смазываем нигролом. Это обязательно. Опускаем в баночку с нигролом. Если не смазать на нигрол, потом разборка будет с большими трудностями. И прикручиваем нашу направляющую к суппорту. Берем наши два ключика. Одним удерживаем. Другим закручиваем. И подтягиваем.